Пьяные против трезвых. Трезвые. А, не-не-не, я не танцую. Это не мое. Но веселитесь, пьяные. Я, блядь, обожаю танцевать. Я есть танец. Я всегда танцую. Для меня это стихия. Диджей, вруби следующим вот одноглазого Джо. Трезвые. Не, выгляжу отвратительно. Пьяные. На штабке. Эта одежда меня задушит. Снимайся. Я тебя сейчас вообще порву. А, птичка свободна. А ты хорошо выглядишь, жопка такая. Трезвые. Он что, посмотрел на меня? Он? О боже. Он слишком милый. Можешь заговорить с ним? Нет. Но я стесняюсь. Нет. Скажи ему просто привет. А, извини, ты что-то хотела? А, нет. Не обращай на меня внимания. Пьяные. Он чё смотрит на меня? Он? Боже, он ж такой милый. Простите, пожалуйста, вы сейчас со мной говорите? Нет, я стесняюсь. Опять, блядь, ты всё испортил. Трезвые. Я ни хрена не могу в эту игру. Нет, чувак, ты молодец. Не хотите партнерами поменяться? Пьяные. Еще один, и все шарики попали. Зашибись, дай пять. Да. Трезвые. Не знаю, я просто никого не могу найти. Я слишком разборчив, что ли? Как по мне, ты слишком заморачиваешься. Просто расслабься, чувак. Наверное, ты прав. Пьяные. Ну чё, у тебя как? Хороша, хороша. Чё, как? Хороша, хороша. Ты всё неправильно делаешь. Зацени. Чё, как твои делишки? Чё, нормально? Хороша, хороша. Трезвые. Зайка, мы сейчас после работы в бар идём, может быть, хочешь с нами? Да. Думаю, то, что неплохо было бы немного выпить. Пьяные. Слушай, хочешь секрет расскажу? Готово, HR-ство. Это полный обман. Мы даже ваши жалобы не записываем, мы просто вид делаем. Но я тебе этого не говорила, и Энджи, Джимми и Грег. Упс, но я тебе это не говорила. Еще у него жопы нет. В смысле? Я тебе это не говорила. Так, не делай этого. Трезвые. Это заслужила. Пьяные. Это заслужила. Трезвые. А дерьмо. Снова эти дни. Должен же быть хоть один. Ну давай, ну где же ты? Это будет плохой день. Прости, девочка. Пьяные. Оу. Чувак, Анти, есть тампон? Да, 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 конечно, есть, знаю, держи, держи. Тебе сколько нужно? Один, два, три, скорпион. Боже, спасибо, вы все такие классные. Трезвые. Интересно, как у нее дела? Так, знаешь что, нет, я не буду писать своей бывшей. Я выше этого. Все правильно, ты отлично мыслишь. Я горжусь тобой. Спасибо, мозг. Нет, тебе. А знаешь что? Давай в честь этого выпьем. Не-не-не, не делай этого. Нет. Пьяные. Надпись на майке. Член. Смотри на меня. На меня смотри. Теперь я тут главный. Хорошо.
Что мне делать? Пиши бывшей. А что ей написать? Шли ей мое фото. Ладно, вроде хорошая идея. Трезвые. А пошли сегодня в клуб потанцуем. Но только девчонки. Да, тоже задолбали парни. Мужики мусор, да. Пьяные. Эй, его зовут Эдит, мы оба из Мичигана. Можно я его домой возьму? Да. Иди. Трезвые. Пьяные. Я, походу, обоссался. Спасибо большое за просмотр. Надеюсь, то, что вам понравилось. И вы оставите лайк под этим видео. А также можете написать, что из этого жиза или что похожее происходило с вами. И не забудьте подписаться на канал, если еще нет подписки. А перевел и озвучил виски. Ага. Perspective is not your friend. I don't know.